Всем привет, и с вами сегодня Олег. Да, мы всегда хотим самолеты заснять, и да, и на этом рубрика не выходила. И не забудьте подписаться на канал и поставить лайк, потому что я буду очень этим рад. Ну или дизлайки ставьте, или лайки. Если вам нравится Grim 3D, ставьте палец вверх. Если вам нравятся самолеты, ставьте палец вниз. Ну что ж, начинаем. Будем уже делать, уже не будем тянуть время. И будем уже начинать запись. Да, как всегда говорю, что у меня долго будет грузиться, но не сейчас, а где-то 20 минут все будет грузиться. И мы, пожалуй, уже будем ждать. Ладно, ждем, что ли, уже? Ладно, будем ждать тогда. Да, как всегда говорю, плохо мне слышно. Ну что, ждем прогрессик. Прогресс у нас. Прогресс. Идет он 6%, 7%. Ну, вы видите. Уже говорит прогресс. А что делается, я не понимаю. Или это так, как сказать-то вам, или так специально делают. Не ясно, это, наверное, сделали, чтобы, цифры вмещались. Сейчас. Да, наверное, цифры. Это что я говорю. Цифры, наверное, все-таки. Изучение ресурсов, распаковка пакетов. Я уже не играю год, наверное, уже целый. Не играл, в смысле. Да. Да, конечно, я ее начал я только в конце зимы. Начал ее играть. Да, в прошлой зимой. Вы не видели этого. Не знаете, я только в конце той зимы прошлой уже только начал ее скачивать. И вот сейчас уже опять скоро, сейчас у нас осень, уже скоро будет начинаться уже зима. Да, знаете, вот там сегодня год. Да, это, конечно, вообще. Капец, он идет столько уже, наверное, уже 4 минуты, уже 5 минут прошло. У нас уже 6 минут. Не знаю, ребята, что мне делать. Придется где-то все это 20 минут ждать. Особенно распаковка ресурса там и всякая такая фигня еще. Конечно, долго будет грузиться, но мы все-таки дождем этот моментик, да, мы дождем его. Звезда на самолете. Никто не видит, вон около стекол. Стекол они. Где этот летчик сидит. Видите, короче, вот там, видите, даю. Быстрее давай уже, мы ждем с ребятами. Мы хотим ролик заснять, да, ребята, не забывайте, мы ролик снимаем, а не попу какую-то странную, смешную. Так, у нас 236, а 247 надо. Понятно. Прогресс еще не полностью, значит, загрузился, да? Но он еле-еле продвигается. Я не знаю, что на это сказать уже. Ладно, ждем. Еще чуточку осталось, и мы уже наконец-то вам покажем, как надо играть с этой игрой. Кто играет не сейчас и не знает, как не играть, пожалуйста, посмотрите мой ролик. Тут, наверное, ее закачивать не станет уже играть, просто сейчас, наверное, орет на эту игру. Смотрите, как я играю. Если кто не знает, пожалуйста, посмотрите этот ролик, очень полезный для вас окажется. Кто не знает. Может, посмотрите, если телефон как будет все выглядит. Вы видите, да. Стрельба это у нас. Это как. Сейчас погреб все делаем. Вот сейчас так громче слышно, так довольненько. Меня особенно очень. Короче, крутая такая песенка, не знаю, кому нравится. Задание, кстати, задание. Они знают по-английски, это так что читайте. Уровень задания вы получите награды летчики. Внимательно читайте условия всех заданий. Для их завершения требуется выполнить все условия. Ага.
По мере выполнения заданий командные будут регулярно выдавать немного, так точно заглядайте. Или как там написано? Так, замените, не заменить. Ну, мне пока заменить ничего не надо. Так, отложить. Что было? Приступать. Да, музыка сейчас особенно вообще как-то. Так, пилоты готовятся к новому сезону. Да мы уже готовились, блин, и все, уже год прошел целый. Почти. А все написано, эта табличка. В сезоне Лига Асов могут участвовать самолеты 4-8 рангов. Я думаю, конечно, вот обучение самое крутое. Я хочу 5-й уроком самый крутой. Сейчас покажу вам, короче, как там круто. А то, что там на земле летать вообще неинтересно. Это вообще круто. Чем пытаюсь завалить, ну я уже завалил, но хочу вам тоже показать. Я вам покажу. Ладно, говорить. Так, все. Вот авиалайнер нас запустил. Ну, смотрите. Я знаю, следуй за мной и не теряйте. Что там было дальше? Я знаю, так надо делать. И другой самолет, не я. Понятно, я. Bomb button once to open bombing view. Watch your distance from the enemy, both vertically and horizontally. Lower the nose and place the enemy in the indicator. Drop the bomb, then pull up. Tap the padlock button to see where the bomb hit. When you execute a sneak dive, the indicator will turn green. Так, тихо, тихо. Bombs released during this time cause additional armor-breaking damage. А, кого не я, блин. Okay, what final blow should do it? The bomb Это не знаю, сколько я успела. Сейчас там все будет завалить, но надо только тихо. Не можно уж, пожалуйста. Так. Yes. You're becoming a master bombardier. Круто, да, я подбил этих врагов нахрен. Сейчас будем настоящий играть в бой. Честно ли какая-то чудо? Все самолеты уровня. Так, все. Подключили куда уже. Да уже давно подключились, да что, разве нет как раз? Ну, я запишу вот заголовок. Ну, вы знаете какой-то. Team Deathmatch. Конечно, сбьем. Наше родительство. Почему в жопу? Так.
Attack the target. Так, тихо, тихо. Пошел вон отсюда нахуй. Reloading. Не, атакован, атакован. Пошел в жопу отсюда, нахуй. Блин, проблемы с сетью. Так, капец. Так, замедляем, замедляем. Тихо, тихо. Пошел отсюда вон, нахуй. Чего такой быстрый-то, нахуй? Вон, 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 козел, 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 козел. Козел, козел, вон летит он, нахуй. 76. Блин, так и знал, что нас меньше станет. Ну ты нахрен, иди в жопу. Ammo depleted. Reloading. I'm hit. Mayday. Mayday. Taking heavy fire. Attack the target. Enemy down. Taking the lead. На тебе нахуй, иди в жопу. Дебил нафиг. Пошел ты. Мне нужно запустить тут. Так. Кого там надо? Сейчас там шоу появился. Ну. I'm hit. Давай, давай, давай. Mayday. Блин, его сбили. Не успел, я, конечно, не опоздал. Так вот к этому надо, к этому. Давай, давай. Фанну Attack the target. Taking heavy fire. Somebody cover my six. Пошел в жопу отсюда нафиг. Our tail is falling off. Help me. I'm hit. Mayday. Mayday. I'm hit. Mayday. Taking heavy fire. Somebody cover my six. I'm hit. Mayday. Mayday. Taking heavy fire. Taking heavy fire. Козлы. Lost the lead. Давайте быстрее. I'm hit. Mayday. Mayday. Enemy down. Пошли уже, короче, вас просто ложу сейчас будет. Все так убивали, блин, один я такой. Taking heavy fire. Enemy down. Good work. Somebody cover my six. Target destroyed. Affirmative. Out of ammo. Reloading. Attack the target. Target taking heavy fire. Ammo depleted. Reloading. Out of ammo. Reloading. I'm hit. Mayday. Mayday. Target destroyed. Double kill. Good job. Get ready for the next round. Танц. Yes. Повторить, давайте еще повторим. Круто так было. Может, сейчас я выживу. Будет покруче, если я выживу только.
Не подключимся. Я, значит, это как танки. Меня как смог. Так он я. Российский, что не дает. Team deathmatch. А у меня прямо возьмёте. First blood. Lost the lead. Taking heavy fire. Somebody cover my six. Losing control. Somebody help me. Ну как они опять меня убили? Убийцы. Вот этот вот убийца. Он этот убийца. Значит, ты получишь убийца вонючий хренова. Дебил. Шел нахрен в жопу. А сам бью сейчас. Что мне это стоит? Тогда позвучу убить. Может, это точно. Нас, конечно, меньше, да? Reloading. Taking heavy fire. Out of ammo. Reloading. Target destroyed. Ammo depleted. Reloading. Taking heavy fire. Reloading. Somebody cover my six. Out of ammo. Reloading. Attack the target. Somebody cover me. Somebody cover my six. Taking damage on my wing. Ammo depleted. Out of ammo. Reloading. Может, повезет просто. Somebody cover my six. Attack the target. Target eliminated. Ammo target destroyed. Double kill. Attack the target. Out of ammo. Reloading. Somebody cover my six. I'm hit. Mayday. Mayday. Elevator damaged. Taking heavy fire. Somebody cover me. Taking heavy fire. Вот это мне еще раз надо. Убийцы вонючие! We lost the round, but it's not over. Get ready for the next one. Козлы! Ну что ж, ребят, на этой вот грустной ноте, блин, мы останавливаемся с вами. Ну
что ж, всем пока, с вами был Олег. Всем желаю хорошего настроения. Ну что ж, пока.